Люди, люди плачут сейчас, рыдают сейчас. Я их зову потерпевшими. А ведь, а вот э, э, медицинский центр, которым мы всегда, особенно студенты, курсанты лечились постоянно, его уже нет и не будет идет речь о ликвидации медицинской части. МОНУ категорически против, чтобы медсанчасть финансировалась за счет денег освиты. То есть это их принципиальная позиция. И во всех вузах Министерства освиты медсанчасти по договору за счет других денег. Или мы должны взять на себе за счет спецфонда при, э, врачей себе на работу и платить им зарплату, но у нас спецфонд пустой, у нас денег нет. Мы преподаватели, мы можем вытянуть. Мы уже питание ну, будет. Я я, вы, вы мне поставили три, три листа э, вопросов, и вопросов. хотите, чтобы я на них не отвечал. Давайте тогда уже относиться честно ко всем. Медсанчасть их невозможно сохранить. Для этого мы сейчас с Петром Евгеньевичем Ливаком уже и приглашали центр сердца, чтобы он на этой базе организовал свой центр, сохранить наших врачей. К чему в конечном итоге пришли? Завтра в 11 часов заступник мэра по предложению мэра э, Ирпеня а, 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 обсуждаем вопросы о том, чтобы нашу всю медсанчасть а, провести сессию Ирпенского городского совета, увеличить количество врачей в Ирпенской горбольнице на количество наших врачей в нашей мед, э, медицинской э, медсанчасти и взять в работу на Ирпень университету сдать в Альпинскую горбольницу нашу же территорию в аренду за одну гривну и этим врачам работать на нашей территории, но числить в Альпинской больнице. Что, что здесь плохого? Плохо, что они не наши. Плохо, что там придется обслуживаться местным жителям. Но они будут работать, а за счет того, что мы им даем в аренду практически за бесплатно, они часть времени и прочее бесплатно будут отдавать нашему университету. Чего здесь плохого и как по-другому решить вопрос? Ликвидировать вообще или работать в другом месте. Это разве плохо?